Сразу после начала занятия – хаос. Я думала, что это конец, что в этот день настал мой час, понимаете? В тот момент, когда преступник вошел в студию, достал автомат из спортивной сумки и начал стрелять, Джошуа Квик, вооруженный пылесосом, набросился на него. Единственное, что я смог придумать, это взять тяжелый пылесос, и когда я появился из-за угла, автомат по какой-то причине перестал стрелять. Не знаю, может, заел. Так что я воспользовался этой возможностью, ударил его пылесосом по голове. В ответ преступник сбил Джошуа с ног. Я быстро вскочил и снова подбежал к нему, схватил, что смог, на этот раз метлу, и снова ее ударил. Эта потасовка позволила некоторым выбраться. Благодаря ему я смогла пробраться к выходу. Я поскальзывалась, заливала все кровью, потому что я была ранена в бедро. Так Джошуа стал героем. Я хочу поблагодарить этого парня от всего сердца. Он спас мне жизнь. Преступник успел выстрелить в 6. 2 убиты: доктор наук Нэнси Ван Вессем, преподаватель университета штата Флориды, и студентка того же университета Мора Бинкли. Преступнику 40 лет. В прошлом он служил в армии, а после службы короткое время работал учителем старших классов.